Всем приветики, котики! Вы находитесь на канале София ЛПС, и в этом видео я бы хотела сделать камин для ЛПС. Ну что ж, поехали! Для этой поделки вам понадобится линейка, ножницы, карандаш и картон. Также бусины по желанию, дождик. Еще для камина понадобится клей и бумага или краска. Итак, вот так вот выглядит передняя часть нашего камина. Здесь надо еще прорезать такое окошечко. Вот так вот с этой стороны оно выглядит. Выставляю 5-4 сантиметра, ширина 8, и вот эти вот боковушечки 2 сантиметра. У вас должна быть как бы буква П, вот такая вот. Далее идет задняя часть. Я просто прислонила эту букву нашу П к картону и обвела его. И вот такая вот часть у меня получилась. Такие вот у нее размеры. И верхняя часть. Вот такая вот. И еще вырезала из картона вот такой вот огонь. У меня был, получается, красный картон, поэтому не получилось. Да. Только надо покрасить мне бревна. Я буду делать все термоклеем, а вы можете использовать суперклей, если у вас вдруг нет термоклея. Что ж, пока что мой термоклей разогревается, я обклею бумагой верхнюю часть и нижнюю. Так как у меня толстый картон, и если я просто покрашу, то вот эти вот все края будут видны. А это ведь будет некрасиво, поэтому заклеим эти все края бумагой. Я буду клеить обычным клеем ПВА. Я вырезала это все с запасом, чтобы наши края потом можно было загнуть вовнутрь. Ну вот, что-то такого у вас должно получиться. Ждем, пока клей застынет, и будем тогда клеить уже все части. Вот такие вот у меня части получились. Я их просто обклеила бумагой. Вот. Я решила обклеить все части бумагой, а не красить их. И да, теперь нам надо эти все части склеить между собой. Думаю, надо сначала склеить нашу буковку П. Вот так вот, задней частью. Потом приклеить крышку и дно. Погнали все клеить. Вот так вот я приклеила ее. И да, термоклей сильно быстро застывает, поэтому лучше клеить обычным. Супер, вот такой вот камин у меня получился. Да, внутри мне пришлось закрашивать белым лаком. Вот так вот. Так что, если что, заклеивайте сразу заднюю часть и с одной и с другой стороны белой бумагой. Ну, я еще покрашу там, чтобы было все ровно. И да, вот мой, кстати, огонь. Сейчас покажу поближе. Вот такой вот. Это типа что-то дров, и здесь огонь вот такой. И да, чтобы этот огонь смотрелся объемнее, его можно сделать сзади подставочку, приклеить, и будет он у вас стоять так вот, костер. Да, не обращайте внимания на мои руки. Если у вас, конечно, нет вот такого вот костра, это пластиковый такой костер от ЛПС. Он у меня здесь весь в блестках. Да, я делала имитацию огня. Но его лучше покрасить лаком. Вот. Если нет у вас такого, то можете сделать вот такой вот. Он тоже очень красиво будет смотреться. А я, скорее всего, этот отреставрирую, и он у меня будет стоять в камине. Что ж, у нас камин, возможно, не очень хорошо получился, то есть не идеальный. Поэтому, если вы хотите скрыть какие-то недостатки, я, например, хочу, здесь есть маленькие недостатки, я их хочу скрыть дождиком. Вот таким вот зеленым дождиком. Я его подцеплю на камин, как, знаете, вешаю такую вот из еловых веток гирлянду такую. Вот я сделаю что-то подобное. А еще, зачем же нам бусинки? Это будет у нас такие вот шарики новогодние. Вот такой вот каминчик. Давайте его декорировать. Берем наш дождик и примеряем, как он будет смотреться на камине. И обрезаем нужное количество, когда примерили. Я, кстати, дождик буду клеить на двухсторонний скотч.
Что ж, вот такой вот каминчик у меня получился, мне нравится, очень красивый. Особенно если поставить здесь кресло-качалка, то вообще будет шикарно. Кстати, можно еще вот сюда вот в отверстие, где горит костер, можно накидать настоящих палочек сухих с дерева, и будет очень реалистично смотреться. Я думаю, вот. Ну, а пока что он выглядит вот так вот. А еще сюда можно сделать маленькие такие носочки из фетра и прикрепить их вот сюда вот, как будто бы это такие рождественские носки. Думаю, будет очень красиво смотреться. А еще наверх камина можно поставить мини-свечи самодельные, и будет вообще шикарно. Что ж, мне нравится, каминчик у меня получился, очень классный и, думаю, реалистичный. Если вам понравился этот мастер-класс, то ставьте лайки, пишите в комментариях, какой еще хотите видеть мастер-класс на моем канале. Что ж, а на этом мое видео подходит к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну а с вами была я, София Лопес. Всех люблю, всех целую и покидываю, мои котики.